И сегодня я вам по-прежнему расскажу как поставить интро на свой канал. Ну что ж, поехали. Вы вот заходите на вот такой сайт. Ссылочка будет на этот сайт, на этот сайт в описании. Ну что ж, вы смотрите, вот у вас сбоку есть интро. Если вам не нравятся вот такие интро, что здесь есть, и далее нету интро. Что же, что же делать? У вас здесь есть кнопочка усима интро». Вот здесь есть кнопочка, вы на нее нажимаете. У вас выскакивает еще больше интро, да, ну что ж. Вы тогда выбираете свое подходя... подходящее интро, которое вам нравится. Ну, я возьму вот это. Например, вы нажимаете «Open in Kilimaka». Как-то так. Ну что ж, у вас оно загружается. Мы подождем, пока оно у нас загрузится. Ждем, ждем, ждем. Вот, у нас оно загрузилось. Ну что ж, мы смотрим свое интро для начала. Мы, чтобы посмотреть его полностью, мы нажимаем на вот этот глазик и нажимаем на видео. Да, когда у нас выходит такая... Песня, если так скажем. Да, бывает такое, что вы когда ее включаете, первый раз, другой, втор... второй раз, третий, четвертый, пятый раз, оно может быть без звука Ну, далее оно запускается звуком. Ну что ж, как убрать вот это Не. Мы нажимаем на вот этот квадрат. Вот, мы нашли текст. Нам и нам здесь написано. Мы на него нажимаем. Ну и вписываем ва имя вашего канала. Вот. Также Так же слоны и здесь. Ну что ж, нажимаем N. Мы ну нажимаем снова посмотреть наши интернет. там было видно, что там мое имя, ну, не дуже видно, так что вы выбираете, можете, вы можете выбрать другое интро, можете вот это, можете вот это, можете вот это. Ну и то ж, когда вы выбрали свое интро, ну и его настроили, ну имя поменяли, виду, что ж, мы видим вот такую стрелочку донизу и палочку. Мы на него нажимаем, у нас же какой-то вот такой Нижний мы так и оставляем, а вот это мы ставим на эээ гуд ну, это переводится что хорошее качество, ну что ж мы тогда нажимаем ставить видео рандом мы тогда нажали и оно у вас скачалось у меня для начала оно скачалось на загруз ну вы загрузки, да я тогда вот, видите, оно у меня в загрузках такие есть. Но я его переставил в свою папку. Вот он. Видите, да? Ну что ж, оно у вас скачалось. Вы тогда уже это уже закрываете. Вот это, да, закрыть. И вот это тоже можете закрывать. Но я не буду закрывать, потому что мне еще кидать ссылочку. Ну что ж, заходите в YouTube. Заходите в YouTube, ну и для того, чтобы э, ну вставить вот это э, интро в э, как он так бы сказал, ну видео, то вы нажимаете на вот по, э, ну на вот эту стрелочку и вверх только ну только стрелка вверх а палочка так же само, внизу. тоже нажимаем. Вот у нас э, выско, э, выскочила вот такая штуковина. Выберите файлы для завантажа. Нажимаем на него. И выбираем наши нит нитру, нашу выбираем и скидываем. Так же самое скидываете и видео, и все такое. Далее. Вы скинули это интро видео самое видео вы, э, в на, на ваш канал можно так сказать тогда вы нажимаете там где есть видео редактор редагуар ну что ж я вот здесь просто видео уже и у меня есть видите я наперед поставил мое интро такого перенес и тогда перес. Замолчите уже ну. Блин, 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 капец. Ну ладно, э, чтобы чтобы убрать интро вам потребно и или видео нажать вот на этот крестик в конце ролика. Ну что ж, вы Мы, э, вы вставили интро у вас вот такое на части оно и вставили вы как бы э, свое видео так стану ну, <coughs> Его переносит. У вас выходит вот э, такое видео. Вот, смотрите. Ну и тогда у вас идет самое видео. Ну что ж. Я далее не буду показывать, потому что вы это узнаете, когда зайдете на мой канал, подпишитесь на мой, подпишитесь, подпишитесь на мой канал, нажмите на колокольчик, чтобы я выбывала вам мои мо, мои видео, такие, когда я э, скидываю, ну да. Ну и чтобы вы ставили лайки внизу видео. Ну что ж, у вас тогда вот такое вещь. Вы нажимаете створить видео. Вы на него нажали. У вас вот такое выбор. Э Это, це, видео обрабляется, повторить пробу без них. Вы просто тогда через ну, минут 15-20 или полчаса, или час, смотря, Сколько в этом его снимали? Вы тогда э, заходите через некоторое время и у вас оно есть, да, да, у вас тогда оно есть. Если вы не хотите, чтобы здесь было видно, что это видео было створено за помощью видеоредактора редактора YouTube, тебе здесь не было написано в э, описании. Вы нажимаете на карандашики, здесь написано редагуват. Вот, вы нажали, ну и пишите там ваш. Поняли? Ну, что, Блин. Да, так, так не видеть, потому что нужно что-то написать. Ну вот. Ми написали и нажимаем зберегти вот и у вас здесь выбор ну и тогда когда оно оброблится у вас все будет окей ну также останется вот это видео еще одно Мы же нажимали створить видео а не сохранить видео у вас останется еще одна видео без интро. Ну что ж, как это исправить? Мы нажимаем на менеджер видео. И вот здесь у нас выбиваются куча видео, которые мы снимали. Да. Ну что ж, дайки видео можно и удалить, а дайки можно, как, как я вам показывал, обратно ставить после удаления. Ну что ж, вот есть. Ми нажимаємо на вот эту стрілочку донизу, Рекламувати нам не Ми нажимаємо видалити да, далеко. Мы редагованы відео Чтобы це ніхто не замітив Ми нажимаємо інформація і налаштування Вот у нас э, выбрал. А пишемо, пишем, Як э, Вийти з тюрми вот, вот так игры ну, нужно добавить. Игры и такой игры. Как видите, с тюрьмы, с игры и вот е, такой игры. Сберегты зменя мы нажимаем, сберегты змеи, менеджер видео опять мы нажимаем вот здесь сбоку. И вот здесь у вас тоже подготовка завантажения, идея, ну обрабатывается. И у вас поменялась назвать. Ну что, думаю, вы поставите за это лайк, приятный вам установки ну и всем бай-бай!